Okay, it's super pooper snow day. It's winter time. It's so many snows. It's a lot. It's very much. Очень много снега. 17 февраля, 25 год. Наверное, ну, наверное, рекорд этого дня. Сколько много снега вокруг. Это сказочная красота. Очень много. Такого мы не помним. Мы живем уже почти 19 лет в Америке, и я не помню, чтобы было столько много снега. Вау, сильный ветер, снег, это еще не все, обещают еще снег. Ах, спасибо большое, небеса. Красота. Да, теперь надо его чистить. Как это все почистить, я не знаю. Дороги такие. Это да. Добро пожаловать всем, кто зимой сидит дома. Вот это да. Сплошный Planet Fitness, да. Чтобы у всех людей было вот столько много денег. Пусть всем будет хорошо. Привет, Алиска. Алиска дома сидит. Красотень. Иду на бэк-ярд. Ого! Сколько здесь снега. Наверное, по пояс мне. В колено. Вот наш огород. Прям по сетку, прям поверх. Снежком. А здесь я еще столько снега не видела. Все стулья, вон там бассейн наш накрыт полностью снегом, батут. А здесь, наверное, все по пояс будет. Да, вообще, представляете? Так это снежная лавина. Здесь прошла. Ой. Я думаю, что сюда не смогу зайти. У меня выше колена снега.